арене. И сегодня будет представлено мероприятие, которое является титульным мировым мероприятием среди игровых мероприятий. Мы представляем сегодня Intel Extreme Masters. Это мировое, еще раз повторюсь, событие, которое впервые за время своего существования пребывает на территории Восточной Европы, в частности в Киеве. Я хотел бы представить вам Лу Джорджа, который является духовным, скажем так, лидером этого мероприятия, который, в принципе, знает Intel Extreme Masters с самого начала, он основал это событие, и сейчас я попробую для наших англоязычных коллег перевести то, что я говорил, и передать слово Лу Джорджу. Dear colleagues, I'm very happy to invite you here in Ukraine, in Kyiv, in Cyber Arena, to present the Intel Extreme Masters event. This is for the first time when the event goes to the Eastern Europe, and I hope that you like all the event and you'll see all the new waters, all the new possibilities. And I'd like to introduce George Wu, who is, well, let me say the owner of the event, and he will tell the world. Okay. Yeah. Do you have any questions, or how do you want to handle this? So you may give a background of Intel Extreme Masters. Okay. That's right. All right. So I'm from the Intel corporate office. I'm an event sponsorship manager for Intel, and I, like Riri said, I'm the actual manager of the Intel Extreme Masters, which started in 2006. You're going to translate. Да, Джордж Ву является представителем корпорации Intel, и он непосредственно занимается всеми большими событиями в корпорации, и непосредственно с 2006 года занимается руководит направлением Intel Extreme Masters. Yeah. And it started in 2006, like I said, and it's what we it represents the most what most challenging and most exciting esport global esport league in the world. And like this is like we have you know, we were in America, Europe, and Asia. So I'm very excited to come to Kyiv for the first time. И, соответственно, как он уже сказал, начиная с 2006 года это мировое событие происходит на разных континентах, в Америке, в Европе, в Азии, и он буквально просто ожидает, переполнится эмоциями от визита в Украину. Собственно, он хочет посмотреть, как это событие приживется на нашей территории. And I want to thank Cyber Arena for their collaboration with ESL and Intel to bring the Intel Extreme Masters here. Джордж Ву хотел бы поблагодарить Киберспорт Арену за то, что любезно принял на своей территории события, которые организованы ESL и Intel, которое называется Intel Extreme Masters. Yep. And as you know, it's a fabulous venue to host this European Championship that will go to the World Finals at CeBIT. И он считает, что это лучшее место, которое может представить интересы Украины и, соответственно, которое является промежуточным этапом для финала, который произойдет на CeBIT. And like I said, I think the players here in Europe are going to be very excited for this weekend between you know the best players of StarCraft II, Counter Strike, as well as Quake Live. И он считает, что тут собрались лучшие игроки, которые получат максимально, скажем так, эмоции от пребывания в этой арене в дисциплинах StarCraft, Counter Strike и Quake. Quake Live. Да, это три мировых дисциплины, которые мы поддерживаем в этом мероприятии. And I just think the city is, you know, being here is very exciting for Intel as well as Extreme Masters because esport is so big and you have the best players up and coming, best players around like Navi's team, like Counter-Strike, and in Poland, Ukraine. So we really think this is a great opportunity to bring this Extreme Masters, expand the property into this country. И благодаря тому, что Украина и, соответственно, близлежащие страны имеют хороший потенциал в игровых дисциплинах, в частности, он привел пример команду Na'Vi, которая является трехкратным чемпионом мира, это является хорошей возможностью, вот данное мероприятие в Киеве является хорошей возможностью расширить рамки, границы мероприятия Extreme Masters на нашу территорию. В свою очередь, я хочу сказать, что мы, как локальный офис представительства Intel в Украине, не только занимаемся поддержкой общемировых событий, в частности Extreme Masters. Помимо того, мы организовали на территории СНГ самую большую игровую лигу Intel Challenge, которая, в принципе, на сегодняшний момент покрывает 7 стран. И мы счастливы, что это, мы, скажем так, вдохновлены, мы радуемся за то, что эта инициатива нашла свое развитие с помощью киберспорт-арены и становится одной из самых популярных лиг на европейском континенте. Еще хочу добавить, что в рамках вот этого мероприятия мы хотели бы представить
поскольку мы являемся технологическим лидером, инновационным лидером, мы хотели бы представить три игровых системы, с которыми вы можете ознакомиться в зале. Это три компьютера, которые были собраны, учитывая пожелания самых требовательных игроков. Это три системы, которые собраны на самых современных процессорах от корпорации Intel. Собственно, те инструменты, которые помогут добиться новых вершин, те инструменты, которые помогут достичь лучших результатов. И, собственно, коротко, а наши партнеры, которые помогли нам собрать эти системы, мы собрали эти системы совместно с корпорацией Asus и с компанией Kingston. For those colleagues who came here from abroad, I would like also to mention that except the global initiatives, will also support the local initiatives. One of them is Intel Challenge. Intel Challenge is the global league which unites the Eurasia region. So, and besides, we as innovative company, we think that the players should get the best devices, and we present three gaming PCs, which will be introduced in this shop, based on the latest processors, Intel processors, Core i3, Core i5, Core i7, jointly with Asus and Kingston. На самом деле, через несколько минут мы постараемся представить наших команды, представить лучших игроков и сделать маленькое открытие, чтобы праздник все-таки состоялся. In a few minutes we'll start up the official opening, and I think that you will get all the emotions expanded. So please come back after the opening. We'll have some kind of this table won't separate us. This table will unite us. Через несколько минут после открытия, пожалуйста, присоединяйтесь к нам сюда, потому что этот стол не будет преградой между нами. Он наоборот будет нас объединять. А сейчас мы постараемся ответить на все ваши вопросы. So now we would like to answer all your questions, if any. I think that there would be some questions, but if you would like to discuss it personally, we won't do it personally, we won't do it publicly. Да, наш PR-менеджер подсказывает, что один нюанс был упущен. Сегодня на этой территории этого клуба, на территории этого магазина мы представляем новое поколение, второе поколение процессоров Intel Core. Это процессора Intel Core i5, как раз представлены в среднем компьютере Invader. Это Core i5 второго поколения, поэтому у вас есть уникальная возможность познакомиться фактически с новинкой, которая была анонсирована в этом месяце на мировом рынке. And besides, my press colleague remind me that we about to announce the PC that has been announced not long ago. This is Core the second generation of Core i5, which is called Sandy Bridge. And we are happy that Ukraine is being one of the first introducing the desktop PCs based on the Core i5 systems. So you may check out all the specs in there. You may try all the things in there, but we would like still to answer your questions. Пожалуйста, если есть вопросы, будем стараться отвечать. Вопросов нет? Отлично, все ждем фуршета, значит, и в индивидуальном порядке общаемся, делаем фотографии, если кому-то нужно. Мы ждем вас всех на церемонии открытия, которая будет через несколько минут. So if we don't have any questions, I think there will be questions, we would like to tell you that in a few minutes there will be great grand opening, and after the opening we'll have some private time in here. So come here and have a rest and have a good time. Всем желаю хороших событий, всем желаю хороших впечатлений, и на самом деле действительно приятно, что в Украине Украина достойно принимает мировое событие, и мы это покажем сегодня. Спасибо большое за внимание. So, let's do the wild thing.